прекрасно подготовленный мех, очень правильной структуры, упруго шелковистая шуба с развитым покровным волосом, просто забавный окрас длинный, да? То есть она размиксована так, что готовить немножко сложнее, наверное, за счет окраса. Смотрите, как она красиво умеет ставить, высоко поднимать уши. Очень мощная, объемная морда. Отличный, на мой взгляд, баланс верхней и нижней челюсти. Посмотрите, какая широкая, могучая нижняя челюсть. О, какая вот челюсть шикарная. И отличное соотношение ширины и высоты. И прикус. Морды. Прямые, это очень хорошо. Так, хороший. Отличная длина черепной части, высокие скулы. Ты голову-то в плечи складываешь, а у тебя очень рельефная голова, девушка. Красивые зеленые глаза. Очень молодая кошка, но очень эффектная, добротная, могучая. Красиво. Ой, ну весишь ты тоже очень хорошо. И мускулатура, между прочим, тугая и плотная. Спасибо. Thank you.